Здравствуйте, доктор. У меня болит зуб. Здравствуйте. Покажите, пожалуйста, какой зуб болит. Вот здесь, слева внизу. Боль иногда сильная. Вы давно чувствуете эту боль? Уже 3 дня. Ночью больно особенно. Понятно. Откройте рот, я посмотрю. Я вижу, что есть кариес. Нужно лечить. Это опасно? Если не лечить, боль будет только сильнее. А можно сделать рентген? Конечно, это поможет понять, насколько глубоко кариес. В России обычно делают рентген при болях. Больно делать пломбу? Нет, я сделаю анестезию. Боли не будет. Анестезия — это укол? Да, маленький укол для местного обезболивания. Сколько времени займет лечение? Около 30-40 минут. Все быстро и просто. А сколько это стоит? Обычная пломба стоит 2500 рублей. Это дорого. Есть ли скидки для студентов? Да, у нас есть скидки для студентов. 15%. Спасибо. Можно оплатить картой? Конечно, вы можете оплатить картой или наличными. Страховка помогает оплатить лечение? Если у вас есть полис ОМС или ДМС, часть суммы вернут. Как получить компенсацию? После оплаты мы дадим все нужные документы для страховки. Что мне делать после лечения? Не ешьте 2 часа после анестезии, чтобы не повредить зуб. Нужно ли принимать лекарства дома? Только если будет сильная боль. Обычно не требуется. Ваша клиника работает по выходным? Да, мы работаем и по субботам, и по воскресеньям. Очень удобно. А если больно ночью? Есть дежурный врач. Позвоните по номеру на сайте. Спасибо большое за информацию и помощь. Пожалуйста, все будет хорошо. Не беспокойтесь. Здравствуйте. Я хотела бы узнать о вашей новой машине. Здравствуйте. Конечно, с удовольствием расскажу. Сколько бензина потребляет эта модель на 100 километров? Эта машина расходует примерно 6 литров на 100 километров. Это экономично. А какой у нее объем двигателя? Двигатель 1,6 литра. Бензиновый, очень надежный. Сколько стоит ежегодное обслуживание автомобиля? Обычное ТО обойдется около 10 тысяч рублей в год. Есть ли на машину гарантия? На сколько лет? Да, гарантия 3 года или 100 тысяч километров. Это хорошая гарантия. А что входит в комплектацию? Включены кондиционер, подушки безопасности и мультимедиа. А подогрев сидений есть? Это важно для зимы в Москве. Да, есть подогрев сидений и рулевого колеса. Отлично. Какие еще есть дополнительные опции?
Можно установить парктроник и камеру заднего вида. Сколько стоит камера заднего вида? Камера стоит 15 тысяч рублей с установкой. Спасибо. Как долго надо ждать новую машину после заказа? Обычно доставка занимает от 2 до 4 недель. А можно протестировать машину перед покупкой? Конечно, тест-драйв бесплатный. Хотите попробовать сейчас? Я немного переживаю. У меня мало опыта за рулем. Не волнуйтесь. Я могу поехать с вами и все объяснить. Спасибо. А в России сейчас популярны электромобили? Электромобили становятся все более популярными. Но пока бензиновые машины покупают чаще. Интересно. А как часто нужно проходить техосмотр? Раз в 2 года это обязательно по российскому закону. А если я перееду в другой город, что будет с гарантией? Гарантия действует во всех официальных сервисах России. Очень удобно. А цвет машины можно выбрать? Да, у нас есть несколько классических цветов на выбор. Спасибо за подробные ответы. Можно посмотреть салон? Пожалуйста, проходите. Салон машины очень просторный. Здравствуйте. Я записана к вам на стрижку. Здравствуйте. Как вас зовут? Меня зовут Анна. Очень приятно, Анна. Какую стрижку вы хотите? Я хочу короткую стрижку, каре до плеч. Хорошо. Хотите также поменять цвет волос? Да, хочу покраситься в светлый русый. Отличный выбор. Такой цвет сейчас в моде. Спасибо. Это сложно ухаживать за таким цветом? Несложно. Главное использовать хороший шампунь. А как часто нужно будет обновлять краску? Примерно каждые 6-8 недель, чтобы цвет был ярким. Понятно. Сколько времени вся процедура займет? Около 2 часов. Стрижка и окрашивание вместе. А сколько это стоит? Стрижка и окрашивание — 3500 рублей. Это вместе с укладкой? Да, укладка входит в стоимость. Как часто нужно подстригаться, чтобы форма оставалась? Раз в 1,5 месяца достаточно. Можно ли дома самой поддерживать укладку? Конечно, я могу показать простой способ укладки. Спасибо, это было бы полезно. Вам нужны средства для ухода за окрашенными волосами? Да, порекомендуйте, пожалуйста. Рекомендую использовать маску раз в неделю. Я слышала, что русые волосы популярны в Москве. Да, особенно весной многие девушки выбирают этот цвет. Можно сделать фото до и после. Конечно, это отличная идея для воспоминаний. Вы давно работаете в парикмахерской? Уже 7 лет. Люблю делать красивые прически. Видно, что вы профессионал. Спасибо вам. Спасибо за доверие. Приступим к стрижке?
Да, я готова. Надеюсь, получится красиво. Обязательно. У вас будет замечательный образ. Здравствуйте. Чем могу помочь вам сегодня? Здравствуйте. Я ищу квартиру в аренду. Очень хорошо. В каком районе вы хотите жить? Мне бы хотелось жить недалеко от метро, в центре. Поняла. А какой у вас бюджет на месяц? Мой бюджет около 30 тысяч рублей. У нас есть варианты в этом ценовом диапазоне. А коммунальные услуги входят в стоимость аренды? Обычно коммунальные платежи оплачиваются отдельно. Но иногда включены, зависит от квартиры. Мне бы хотелось, чтобы вода и отопление были включены. Я посмотрю такие варианты. Вам нужна одна комната? Да, однокомнатная квартира будет идеально. У вас есть домашние животные? Нет, животных у меня нет. Спасибо, это упрощает поиск. А что по поводу мебели? Мне нужна полностью меблированная квартира. Скажите, важно ли для вас состояние ремонта? Да, хотелось бы новый ремонт или хотя бы хороший. Хорошо, а окна не на шумную улицу? Лучше во двор, чтобы было тише. Вам важна теплоизоляция? В Петербурге зимой холодно. Да, хорошая изоляция очень важна для меня. Это замечание учту. Вам нужна парковка? Нет, машины у меня нет. Я могу предложить варианты в районе Васильевский остров. Это хороший район. Я мало его знаю. Очень популярный район. Рядом метро, много магазинов. Еще на Васильевском острове. Красивые старые дома. Звучит интересно. Когда можно посмотреть квартиры? Я могу показать квартиры уже завтра вечером. Отлично. Давайте запишемся на просмотр. Записываю вас на завтра на 18 часов. Ваш телефон. Мой номер +7 921 123 45 67. Спасибо. Я вас жду завтра в агентстве. Здравствуйте. Я хотел бы проконсультироваться по уходу за кожей. Здравствуйте. Конечно, меня зовут Елена. Как вас зовут? Я Павел. У меня чувствительная кожа. Павел, спасибо. Что именно беспокоит вас? У меня часто появляется покраснение и сухость. Я понимаю. Вы пользуетесь кремом ежедневно? Не всегда. Иногда забываю утром. Регулярный уход очень важен для вашей кожи. Могу я посмотреть вашу кожу поближе? Да, конечно. Что вы посоветуете? Вам подойдет увлажняющий уход и мягкое очищение. Сколько времени занимает такой уход? Около 40 минут. Это очень приятно и расслабляет. А какой будет результат после процедуры?
Кожа станет мягче и здоровее, покраснение уменьшится. Надолго ли хватает эффекта? Обычно эффект держится около 2 недель. Как ухаживать за кожей дома после процедуры? Рекомендую использовать мягкий гель и увлажняющий крем. Еще важно пить воду и избегать горячей воды на лице. Есть ли какие-то противопоказания для такого ухода? Если есть аллергия на компоненты крема, я подберу другой. Понятно, спасибо. Сколько стоит эта процедура? Увлажняющий уход стоит 2000 рублей. Это недорого. А как часто нужно делать процедуру? Лучше всего раз в месяц. Вы работаете только с взрослыми? Нет, я работаю и с подростками, и со взрослыми. Какая самая популярная процедура в вашем салоне? Сейчас многие любят массаж лица и маски из моря. В России особенно популярны натуральные маски. Интересно. Спасибо. Какой крем вы советуете дома? Я советую крем на основе ромашки. Это классика у нас. Спасибо, Елена. Могу я записаться на процедуру? Конечно, Павел. Я вас запишу прямо сейчас. Здравствуйте. Могу вам чем-нибудь помочь? Здравствуйте. Да, я ищу бутылку вина для ужина. Какой у вас будет ужин? Рыба, мясо, овощи. Будет мясо. Мы готовим говядину по-домашнему. Отлично. Красное вино подойдет идеально. Спасибо. У меня небольшой бюджет, около 1000 рублей. Конечно, у нас большой выбор в этом ценовом диапазоне. Вы предпочитаете сухое или полусухое вино? Я думаю, сухое. Оно лучше к мясу, да? Да, сухое вино классически сочетается с мясом. Из какой бы вы предложили регион выбрать вино? Попробуйте крымское вино. Оно очень популярно сейчас. Я слышал о массандровском вине. Оно хорошее? Очень. Массандра известна качественными винами. Есть красное сухое оттуда. Хотите попробовать? Да, давайте, пожалуйста. Вот эта бутылка 2019 года урожая. Сколько ее нужно хранить перед подачей? Ее можно пить сейчас. Не обязательно выдерживать. А при какой температуре лучше подавать? Идеально 16-18 градусов. Можно охладить в подвале. Спасибо, я не знал. А как долго это вино хранится открытым? Лучше выпить в течение 2 суток после открытия. Понял. Спасибо за совет. Пожалуйста. Хотите узнать что-то еще о сорте винограда? Да, интересно. Какой сорт в этом вине? Это каберне савиньон. Очень ароматный и насыщенный. В Крыму его выращивают уже больше 100 лет. Очень интересно.
Спасибо за информацию. Рада помочь. Хотите купить эту бутылку? Да, я беру ее. Можно оплатить картой? Конечно, проходите на кассу. Приятного ужина. Здравствуйте. Чем могу вам помочь? Здравствуйте. Я ищу стиральную машину. Отлично. Вам нужна машина на сколько килограммов? У меня семья из 4 человек. Что вы посоветуете? Тогда лучше выбрать машину на 7-8 килограммов. Хорошо. А сколько электроэнергии потребляет? Эта модель очень экономичная. Класс энергосбережения А++++. Это важно для меня. Машина сильно шумит при работе? Нет, уровень шума всего 55 дБ. Это не громко. Есть ли у нее разные программы стирки? Конечно, есть режимы для хлопка, шерсти и быстрая стирка. Также есть программа для деликатных тканей. А можно стирать детскую одежду? Да, есть специальная программа для детских вещей. Сколько стоит эта стиральная машина? Цена 42 тысячи рублей. А есть гарантия на этот товар? Да, гарантия 2 года. При поломке сервис бесплатный. Здорово. А как осуществляется доставка? Мы можем доставить машину на дом уже завтра. Это быстро. Доставка платная? В пределах города доставка бесплатная. Очень удобно. Можно оплатить картой. Разумеется, оплата картой или наличными. Сколько времени занимает установка? Обычно мастер устанавливает машину за час. Понятно. А если будут вопросы про работу машины? В комплекте есть подробная инструкция на русском языке. Спасибо. Удобно, когда инструкция на родном языке. Да, все наши клиенты это ценят. Можно ли самому подключить машину? Лучше вызвать специалиста. Это безопаснее. Согласен. Безопасность важнее всего. Хотите посмотреть другие модели? Нет, это мне понравилось. Давайте оформлять покупку. Здравствуйте. Я хочу сделать маленький огород. Вы можете мне посоветовать, с чего начать? Здравствуйте. Конечно. С радостью помогу. Я живу недалеко отсюда, в Подмосковье. Хорошее место для огорода. Какого размера участок? У меня есть 5 квадратных метров на балконе. Чудесно. Можно выращивать много овощей. Даже на балконе. Какие овощи лучше всего сажать весной? Весной советую посадить редис, салат и укроп. А томаты можно выращивать в горшках? Да, сорта черри отлично подходят для горшков. Как часто нужно поливать растения? Зависит от погоды. Обычно раз в 2-3 дня. И если жарко, то поливайте каждый день, но умеренно. Сколько часов солнца
нужно овощам? Лучше всего 6-8 часов в день, желательно утром. А если у меня только вечернее солнце? Тогда выбирайте те невыносливые виды, например, шпинат. А какую землю лучше использовать для овощей? Хорошая почва — смесь садовой земли и перегноя. Нужна ли специальная подкормка? Да, универсальное удобрение. Помогает росту. Я боюсь вредителей. Как защитить растения? Попробуйте мыльный раствор или луковую настойку. А как часто нужно рыхлить землю? Рыхлите после каждого полива, чтобы корни дышали. Спасибо. А сколько времени займет уход каждый день? Обычно достаточно 15-20 минут в день. Это удобно. А можно посадить морковь в горшках? Можно, только берите глубокие горшки, не менее 25 сантиметров. Я слышала, что петрушка растет медленно. Это правда? Да, это так. Петрушка всходит долго, но ухаживать просто. Спасибо за советы. Я теперь увереннее себя чувствую. Пожалуйста. Главное — ухаживать с любовью, и все получится. Я обещаю быть очень внимательной. Хорошего дня. И вам хорошего дня и богатого урожая. Здравствуйте. Я хочу поменять оператора связи. Здравствуйте. Конечно, я могу вам помочь. Как вас зовут? Меня зовут Ольга. Я из Екатеринбурга. Очень приятно, Ольга. Почему вы хотите сменить оператора? У меня часто плохая связь и мало интернета. Понимаю. Каким оператором вы сейчас пользуетесь? Сейчас я в компании «Мегафон». А сколько вы платите в месяц за ваш тариф? Я плачу 600 рублей, но мне нужно больше интернета. У нас есть хорошие тарифы с большим объемом данных. А какая у вас зона покрытия? Везде работает интернет? Наш оператор покрывает 97% России, даже в деревнях. Это важно для меня. Я часто езжу к бабушке. В деревне интернет будет стабильным. А сколько гигабайт входит в тариф? Есть тарифы с 20, 50 и даже 100 гигабайтами. Мне нужно минимум 20 гигабайт. Какие еще есть плюсы? Можно сохранить ваш номер, если хотите. Это очень удобно. Я не хочу менять номер. Еще у нас нет обязательного долгого контракта. То есть я могу уйти в любой момент? Да, обязательств нет. Только оплата за месяц. И сколько будет стоить тариф на 20 гигабайт? 450 рублей в месяц. Можно подключить автоплатеж. Как быстро я смогу перейти к вам? Обычно переход занимает 1-2 дня. Это быстро. А как оформить переход? Вам нужен только паспорт. Я все сделаю сам. Спасибо. А у вас есть скидки для новых клиентов? Есть. Первый месяц бесплатно
если подключите сегодня. Правда? Это приятно. Я согласна оформить тариф. Хороший выбор, Ольга. Сейчас начну оформление. Здравствуйте. Я хотел бы купить квартиру. Добрый день. Конечно, я могу вам помочь. Что мне нужно для покупки жилья? Вам нужны паспорт, ИНН и справка о доходах. И ННН — это обязательный документ? Да, без него нельзя оформить сделку официально. А сколько стоит оформление через нотариуса? Обычно услуги стоят от 3 до 10 тысяч рублей. Сумма зависит от стоимости квартиры. Когда я должен платить эти деньги? Оплата производится после подписания договора. А сколько времени занимает вся процедура? Примерно 2 недели, иногда быстрее. Что такое задаток? Мне нужно его платить? Задаток — это предоплата, чтобы забронировать жилье. А если я откажусь, вернут ли мне деньги? Нет, обычно задаток не возвращается. Понятно. А как проходит сама сделка? Стороны подписывают договор купли-продажи. Потом мы отправляем документы в Росреестр. Через сколько дней я стану собственником? После регистрации в Росреестре около недели. Какие еще документы нужны продавцу? Паспорт, документы на жилье и справка об отсутствии долгов. Я могу взять ипотеку для покупки? Конечно, ипотека — очень популярный вариант в России. А банк перечисляет деньги сразу продавцу? Нет, сначала деньги хранятся на специальном счете. Продавец получает их после регистрации сделки. Спасибо. Очень все понятно и подробно. Рада помочь. Покупка жилья — важный шаг. В Москве и Санкт-Петербурге часто покупают вторичное жилье. Да, я выбираю между Москвой и Челябинском. Если будут вопросы, приходите. Всегда помогу. Спасибо. Я обязательно обращусь снова. Какой интересный телескоп у тебя. Он очень старый? Да, этот телескоп раньше принадлежал моему дедушке. Правда? Сколько ему лет? Дедушка говорил, ему уже больше 50 лет. Ого, это почти как антиквариат. Да, мы вместе его реставрировали прошлым летом. Трудно было чинить такой старый предмет. Честно говоря, сначала было сложно. Много пыли и ржавчины. Но дедушка знает, как обращаться с такими вещами. Он работает с техникой? Или это его хобби? Это его хобби. Он всегда любил астрономию. А ты тоже интересуешься звездами и планетами? Да, мне это нравилось с детства. Особенно смотреть Луну. Лунные кратеры видны через этот телескоп? Да, очень хорошо видно. Можно даже различить горы.
Ничего себе! Я никогда не смотрела в такой телескоп. Хочешь попробовать? Вечером луна будет как раз яркая. С удовольствием. А дедушка рассказывал что-нибудь интересное? Да, он говорил, что первый российский телескоп появился в XVIII веке. Вот это да! Не знала об этом. Наш телескоп похож на старые советские модели. Мне нравится, как он выглядит. Очень уютно здесь. Спасибо. Этот кабинет мы обустроили вместе с дедушкой. У вас тут много книг. Ты любишь читать про космос? Очень. Особенно истории про Юрия Гагарина и космонавтов. Да, он первый человек в космосе. Это гордость России. Верно. А еще мы иногда видим спутники через телескоп. Серьезно? Я думала, видно только звезды и Луну. Иногда видно ясные огоньки спутников на небе. Это очень увлекательно. Ты часто смотришь в телескоп? В последнее время почти каждую неделю с дедушкой. Мне бы хотелось к вам как-нибудь присоединиться. Буду рад. В следующий раз обязательно зови своих друзей. Лена, ты? Не верю своим глазам. Андрей, как давно мы не виделись. Как твои дела? У меня все хорошо. Работаю в Москве в компании IT. О, здорово. Я слышала, в IT много возможностей. Да, интересно. А ты чем занимаешься сейчас? Я переехала в Санкт-Петербург и работаю учителем. Учителем? Как здорово! Детям нравится твой стиль? Дети хорошие, хотя иногда бывает сложно. А помнишь, как мы вместе учились в школе? Конечно. Мы часто сидели на последней парте. Да, смеялись и мечтали о будущем. Время летит быстро. Ты часто ездишь домой, в Тверь? Редко, но на Новый год всегда бываю дома. У меня теперь есть собака. Ее зовут Шарик. Класс! Я всегда хотел собаку, но у меня кот. Коты такие независимые. Как его зовут? Барсик. Он очень ленивый и любит спать. А ты замужем? Нет, пока не замужем. А ты? Я женат. У меня сыну 3 года. Поздравляю! Как его зовут? Пётр, он очень любит рисовать. Как мило. В детстве я тоже любила рисовать. А ты отдыхаешь летом на море? Я была на Черном море, в Сочи. Очень понравилось. Сочи красивая и солнечная. Я там был 2 года назад. В Сочи даже зимой тепло. И много фруктов. Кстати, здесь кофе очень вкусный, как в Италии. Да, в кафе уютно. Я люблю такие места. Мы могли бы встречаться чаще, если ты не против. С удовольствием. Я рада, что мы встретились снова.
Будет здорово вспомнить старые времена. Да, Андрей, давай не теряться снова. Привет, Сергей. Ты часто готовишь на барбекю? Привет, Анна. Да, я люблю барбекю летом. Я хочу купить свой первый барбекю. Можешь посоветовать? Конечно. Ты хочешь угольный или газовый гриль? Не знаю. Чем они отличаются? Угольный дает вкус дыма, но дольше разогревается. Газовый быстро греется, но вкус другой. Мне нравится вкус дыма. Угольный лучше? Для аромата — да, но уголь сложнее чистить. Часто ли нужно чистить барбекю? Лучше после каждого приготовления, чтобы не пригорало. Это сложно? Я не люблю убираться. Несложно. Главное — высыпать золу и мыть решетку. Газовый проще в уходе. Да, у газового меньше грязи. Надо только протирать. Сколько стоит газовый гриль? Средний — примерно 15 тысяч рублей. Угольный дешевле. Мне нужно много аксессуаров к барбекю. Основное — щипцы, щетка и перчатки для защиты. Нужно покупать термометр для мяса. Это удобно, чтобы мясо не было сырым или сухим. А что по безопасности? Я боюсь огня. Важно ставить гриль подальше от дома и растений. Нельзя оставлять гриль без присмотра. А дети могут быть рядом? Лучше, чтобы дети не подходили к горячему грилю. Мне сказали, что в Грузии любят шашлыки. Это похоже? Да, в Грузии готовят шашлыки на мангале. Очень вкусно. Мне интересно традиция барбекю в России. У нас часто делают шашлыки на даче летом. Моя бабушка в Калуге всегда готовит шашлык на майские. Это уже настоящая традиция. Ты можешь ее продолжить. Спасибо за советы, Сергей. Теперь я знаю, что выбрать. Пожалуйста, Анна, если будут вопросы, звони. Обязательно. Пошли смотреть аксессуары для гриля. Давай. Посмотрим щипцы и щетки для барбекю. Здравствуйте. Вы тоже ждете своего ребенка? Да, здравствуйте. Моя дочь сейчас на занятии. Мой сын тоже плавает. Его зовут Артём. Очень приятно. Мою дочку зовут Катя. Сколько лет Кате? Кате 8 лет. А Артему? Ему 9. Он очень любит плавание. Это хорошо. Катя начала заниматься только в этом году. Плавание очень полезно для здоровья. Согласна. А где учится Артем? Он учится в школе номер 25 здесь, в городе. Катя тоже ходит в эту школу. Как интересно. Может быть, они даже в одном классе. Возможно. А какие еще кружки посещает Артем? Он еще ходит на шахматы по пятницам. Катя занимается танцами,
Мы стараемся все успевать. Организовать все непросто. Иногда устаем. Да, особенно когда работа и много дел дома. Кто помогает вам с расписанием? Муж помогает, иногда бабушка забирает Катю. А на каникулах что будете делать? Хочется съездить на Черное море. Мы тоже планируем поехать на юг, в Сочи. Это здорово. Там красивые горы и море. В прошлом году мы ездили в Крым. Было здорово. Артём любит море? Очень. Он все время плавает и играет на пляже. Катя боится медуз, но любит строить замки из песка. Кстати, знаете ли вы, что плавание учит дисциплине? Да, тренер говорит, что важно быть пунктуальным. Детям полезно общаться с друзьями в бассейне. Согласна. А вы давно живете здесь, в городе? Уже 5 лет. Город мне очень нравится. И мне тоже. Здесь удобно и для семьи, и для детей. Привет. Как прошел твой первый рабочий день? Привет. День был интересным и немного волнительным. Ты хорошо выглядишь. Это новый костюм? Спасибо. Да, я специально купила его для работы. В нашем офисе дресс-код строгий. Нужно выглядеть официально. Да, тут многие носят классические костюмы. Во сколько ты пришла с утра? Я пришла в 8 часов 45 минут, чтобы не опоздать. Официально работа начинается в 9 часов. Хороший выбор. Лучше приехать чуть раньше. Как тебе коллектив? Приветливые коллеги? Очень. Меня все тепло встретили и показали офис. Моя наставница Марина очень доброжелательная. Марина — отличный специалист. С ней приятно работать. А что ты делала в обед? Мы с коллегами пошли в кафе недалеко от офиса. Я взяла борщ и пирожок. Очень вкусно. В Москве борщ часто подают с черным хлебом. Ты привыкла к такому расписанию обеда? Вначале было непривычно. У меня раньше другая работа. Но здесь мне нравится. Обед всегда в 13 часов. Какие еще у нас есть рабочие традиции? Ты заметила? Утром все пьют кофе вместе на кухне. Это хороший способ познакомиться с коллегами. Ты уже попробовала наш фирменный кофе? Да, очень бодрит. Особенно утром. А как тебе рабочее место? Удобно? Да, у меня современный стол и хороший компьютер. Рядом стоит большая кружка для чая или кофе. Это хорошо. Важно чувствовать себя комфортно. Если будут вопросы, всегда обращайся. Спасибо. Мне приятно, что все готовы помочь. Я думаю, что мне понравится здесь работать. Здравствуйте.
Какая красивая лодка у вас в руках. Здравствуйте. Это мой макет парусника. Я очень люблю море. Вы сами ходите под парусом? Да, у меня есть настоящий парусник. Я часто плаваю летом. Это интересно. Какой ветер лучше для плавания? Лучше всего, когда небольшой ровный ветер, не слишком сильный. Я слышал, что сильный ветер может быть опасен. Да, шторм — это всегда риск. Поэтому важно знать правила безопасности. Какие есть правила безопасности на паруснике? Всегда нужно надевать спасательный жилет. Еще важно проверять погоду и не плавать одному. А какие есть основные части парусника? Главные части — мачта, парус, корпус и руль. На что похож руль на паруснике? Он похож на большой круг или ручку, чтобы управлять лодкой. Вы сами управляете парусником? Или с друзьями? Иногда с друзьями, иногда одна. Но вместе всегда веселее. Тяжело научиться управлять. Вначале сложно, но потом становится легче. Главное учиться делать повороты и правильно ставить парус. Что самое важное во время маневров? Точно знать, откуда дует ветер, и координировать движение. Как называется смена направления парусника? Это называется поворот или галс. Нужно ли много оборудования на паруснике? Да, есть якорь, компас, спасательные круги, аптечка. А сколько времени занимает подготовка перед выходом в море? Обычно около 30 минут, если готов все заранее. Вы когда-нибудь видели дельфинов с парусника? Да, иногда летом, дельфины рядом с лодкой. Очень красиво. Наверное, это незабываемо. Да, море всегда удивляет. В России много морей и рек. Спасибо, Мария. Вы рассказали много интересного. Пожалуйста, если хотите, могу показать свой парусник поближе. Очень хотелось бы. Мне всегда было интересно посмотреть. Здравствуйте. Я только что увидел фламинго на озере. Добрый день. Очень здорово. Фламинго прилетели недавно. Я не знал, что в России бывают фламинго. Да, они прилетают сюда во время миграции, весной и осенью. Куда они летят после этого? Они летят дальше на юг, в Африку или Индию. А почему они останавливаются именно здесь? У нас много еды и тихая защита от хищников. Значит, им здесь безопасно? Да, это охраняемая природная зона. Я вижу, тут есть наблюдательная площадка. Очень удобно. Да, люди могут наблюдать за птицами, не мешая им. Мне нравится, что здесь чисто и спокойно.
Мы стараемся беречь природу. Волонтеры помогают нам. Можно ли фотографировать фламинго? Да, но лучше не подходить близко и не шуметь. Понял, спасибо. А сколько всего фламинго прилетает? Иногда около 200 птиц. Это зависит от года. Как долго они здесь остаются? Обычно месяц-два, пока озеро не замерзнет. А чем они питаются здесь? Они любят мелких рачков и водоросли. Спасибо, очень интересно. У них необычный розовый цвет. Да, цвет появляется из-за пищи с каротином. Я читал, что фламинго живут большими группами. Это правда. Так они чувствуют себя в безопасности. А в России часто видят фламинго. Не очень. Основные места — Юг, Астрахань, Калмыкия. Я из Москвы. Для меня это необычная встреча. Для многих туристов тоже. Фламинго — редкие гости. У вас очень красиво. Приятно отдыхать здесь. Спасибо. Мы рады гостям, которые любят природу. Я обязательно расскажу друзьям об этом месте. Большое спасибо. Приезжайте к нам еще. Привет, Ольга. Почему ты так светишься сегодня? Привет, Илья. Я ночевала в маяке на выходных. Маяк? Это звучит очень необычно. Где он находится? Это недалеко от Калининграда, прямо на берегу моря. Вау. Я даже не знал, что маяки бывают отелями. Да, этот маяк переделали в маленький уютный отель. Там круглая комната с большим морским окном. Ты видела море всю ночь? Да, даже ночью я смотрела на волны и огни кораблей. Как интересно. Ты не боялась? Немного. Было тихо, только шум моря и ветер. Но была приятная атмосфера и много света внутри. И как тебе кровать? Не качалась, как на корабле? Нет, все было устойчиво и очень комфортно. А утром я пила чай и смотрела на рассвет. Это так романтично. Ты была там одна? Да, решила немного отдохнуть одна и подумать. Есть ли в маяке что-то особенное для гостей? Да, там много предметов с морской историей. К примеру, возле окна находились старый компас и штурвал. Очень атмосферно. Можно подняться наверх маяка? Да, есть лестница, и вид сверху просто потрясающий. Как ты забронировала этот необычный номер? Через сайт отеля. Там есть фотографии всех комнат. Я не думал, что в России такие отели существуют. Это новый тренд, чтобы туристы могли видеть маяки внутри. В некоторых странах
Старые маяки часто превращают в отели. Я бы тоже хотел там переночевать. Наверное, это здорово. Обязательно попробуй. Это незабываемо и очень спокойно. Спасибо, что рассказала. Теперь у меня есть мечта. Если поедешь, советую взять с собой хорошую книгу. Да, идеальное место для чтения под шум волн. И, конечно, фотоаппарат. Виды потрясающие. Спасибо за совет, Ольга. Ты всегда находишь что-то новое. Виктор, как тебе прогулка по лесу сегодня? Очень нравится, Оля. Природа такая спокойная. Я заметила, что ты внимательно ищешь что-то на земле. Да, я смотрю на грибы. Недавно начал ими увлекаться. Правда? А почему вдруг? Один раз ходил в поход с друзьями из Петербурга. Они много знали о грибах. Показали мне разные виды. И сразу появилось желание собирать грибы самому? Да, это оказалось интересно и немного похоже на охоту. Но как узнать, какие грибы можно собирать, а какие нет? Есть специальные книги определители грибов. И еще я смотрел видео на YouTube. Там тоже много советов. Молодец! Но все равно надо быть осторожным. Конечно, я собираю только те грибы, которые хорошо знаю. Например, белый гриб, подберезовик или лисички. Да, особенно лисички. Они красивые и вкусные. А сколько видов грибов ты уже знаешь? Примерно 10. Но хочу узнать еще больше. В детстве я ходила в лес с бабушкой собирать грибы. Она всегда говорила: «Не бери незнакомый гриб». Это хорошее правило. В России много разных грибов. Ты пробовал что-то готовить из собранных грибов? Да, делал жаркое и грибной суп. Получается очень вкусно. Мне тоже нравится грибной суп. Добавляешь картошку? Обязательно. И немного укропа для аромата. А знаешь, в России даже проводят фестивали грибов. Правда? Я бы с удовольствием туда сходил. В прошлом году в Пскове был большой праздник грибов. Интересно. Там, наверное, можно попробовать много блюд. Да, и еще показывают, как правильно собирать грибы. Здорово. Спасибо, Оля, что посоветовала прогуляться здесь. Мне приятно. Давай соберем еще немного грибов для супа. Давай. Может, найдем что-то необычное в этой поляне. Привет, Иван! Как твои дела сегодня? Здравствуйте, Ольга. Все хорошо, спасибо. А у вас? У меня тоже все отлично. Посмотри, что у меня есть. Какая красивая корзина. Свежие овощи? Да, это Мария Ивановна принесла из своего огорода.
Какая она молодец. Всегда заботится о соседях. Она часто приносит нам морковь, помидоры и огурцы. Я люблю домашние помидоры. Они очень вкусные. Да, а аромат домашних огурцов просто чудесный. Мария Ивановна говорит, что выращивает все без химии. Это важно. Полезно для здоровья всей семьи. Она всегда улыбается и желает хорошего дня. Я заметил. Она очень добрый и приятный человек. В деревнях России часто помогают друг другу. Это правда. У нас в Костроме так же было. Вы тоже выращивали овощи в детстве? Да, у родителей был небольшой огород у дома. Какие овощи вам нравятся больше всего? Мне нравится картофель и морковь. Картофель — это почти второй хлеб для русских. Согласен. А вы любите готовить из свежих овощей? Очень. Летом делаю салаты, зимой борщ. Борщ — это классика. Мария Ивановна тоже варит борщ? Да, она делится рецептами и советами по огороду. У меня есть пара семян. Могу поделиться с ней. Ей будет приятно. Она любит пробовать новые. В огороде всегда много работы. Но это радость. Точно. И свежие овощи — награда за труд. Спасибо, что поговорили со мной, Иван. Спасибо вам, Ольга. Хорошего вам вечера. И вам приятного отдыха. До свидания. До свидания, Ольга. Андрей, ты слышал новость о повышении? Да, Марина, я знаю. Мне предложили новую должность. Поздравляю! Ты принял решение? Спасибо. Но я решил отказаться от повышения. Серьезно? Почему? Это отличная возможность. Я думал об этом долго. Слишком много обязанностей. А зарплата ведь выше? Ты не рад? Да, зарплата больше, но и стресса больше. Я люблю свою работу сейчас. Мне комфортно. Но ведь новая роль престижная. Престиж важен, но не главное для меня. Что еще тебя останавливает, кроме стресса? Много командировок в другой город. Это сложно. Например, часто нужно ездить в Санкт-Петербург. Разве это не интересно путешествовать? Иногда да, но я ценю время с семьей. Понимаю. Баланс между работой и жизнью важен. Да, и мои дети еще маленькие. Ты заботливый отец. Это важно. Спасибо. Еще я боюсь, что не справлюсь. Ты справишься, но я уважаю твой выбор. Я тоже немного расстроен из-за этого. В России часто сложно отказаться от повышения. Да, у нас это считается редкостью. Ты знаешь, что Петр тоже однажды отказался? Правда? Я этого не знал.
Он говорил, что приоритет — семья. Это меня тоже вдохновило. Да, главное — быть счастливым. На работе и дома. Верно. Спокойствие дороже денег и статуса. Если передумаешь, мы всегда рады помочь. Спасибо, Марина. Мне приятно работать с тобой. И мне тоже. Пойдем попьем кофе перед встречей. Привет, Максим. Почему ты выглядишь таким расстроенным? Привет, Ольга. Я только что забыл ключи дома. Я захлопнул дверь и теперь не могу войти. Ой, это неприятно. Как же так получилось? Я побежал за газетой, думал, вернусь быстро. Но дверь закрылась за мной сама. Ты часто забываешь ключи? Нет, это первый раз. Обычно я очень внимательный. Может, ты устал? Такое бывает после тяжелого дня. Наверное, да. На работе был трудный день. Что теперь делать? У тебя есть запасной ключ? Есть, но он дома, как назло. А соседи могут помочь? Может, у них есть доступ? Я плохо знаю соседей. Даже не знаю их имена. В Москве многие люди не знакомы с соседями. Да, раньше все знали друг друга, а сейчас редко. Можешь позвонить в ЖЭК или вызови слесаря. Да, но сейчас уже поздно. Не уверен, приедет ли кто-то. Попробуй. Вдруг кто-то работает круглосуточно. Ты права. Надо попробовать. У тебя есть телефон? Да, конечно. Вот. Звони, если хочешь. Спасибо. Я очень растерян сейчас. Забавно, да? Не переживай. Со всеми бывает. Я тоже так делала. Правда? Когда это было? Один раз зимой в Санкт-Петербурге было очень холодно. О, это, наверное, ужасно. Здесь хоть тепло. Да, зимой без ключа страшно. Хорошо, что сейчас лето. Я постараюсь не забывать ключи больше никогда. Можешь повесить брелок на ключи, чтобы помнить. Хорошая идея. Еще говорят, 7 раз проверь. Это русская пословица. 7 раз отмерь, 1 раз отрежь. Да, нужно быть внимательнее. Спасибо за помощь, Ольга. Пожалуйста, Максим, не волнуйся, все будет хорошо. Привет, Иван. Ты тоже решил выпить кофе после собрания? Да, Ольга, после такой встречи без кофе не обойтись. Согласна. Атмосфера была очень напряженной, правда? Да, все спорили о новом проекте. Много несогласий. Мне кажется, что решение приняли не лучшее. Я думал, выберут другой путь. Но начальник настоял. Да, Анна Петровна всегда так. Бывает упрямая. Ты доволен тем, как прошла встреча? Не очень. Коллеги не слушали друг друга. Эх, это редко бывает у нас в офисе. В Москве часто обсуждают все очень открыто.
Но сегодня как-то все нервничали. Может быть, из-за дедлайна в конце месяца? Возможно. Новый проект сложный, все волнуются. Сейчас нам нужно работать вместе, а не спорить. Ты прав. В команде важна поддержка и уважение. У тебя есть идеи, как улучшить наше общение? Я думаю, надо чаще устраивать короткие встречи. И делать перерывы на кофе, как сейчас. Кстати, кофе помогает расслабиться на работе. В Италии, например, люди часто пьют эспрессо вместе. Интересно. Может, и нам попробовать такие перерывы? Давай предложим команде завести кофейную традицию. Хорошая идея. А как думаешь, стоит обсудить еще раз проект? Да, короткая встреча помогла бы всем понять детали. Завтра утром будет время. Можно собрать всех у кухни. Согласен. Так мы сможем уточнить все моменты. Спасибо, Иван. С тобой всегда можно поговорить спокойно. Спасибо, Ольга. Ты умеешь слушать и поддерживать. Давай продолжим работать вместе над проектом. Конечно. Вместе получится лучше, чем поодиночке. Тогда договорились. Увидимся завтра у кофемашины. Буду ждать. Хорошего дня тебе, Ольга. Здравствуйте. У меня проблема с билетом на поезд. Добрый день. В чем заключается ваша проблема? Мой поезд до Санкт-Петербурга только что отменили. Как жаль. Могу я посмотреть ваш билет, пожалуйста? Конечно, вот мой билет. Спасибо. Я сейчас посмотрю информацию по вашему поезду. Да, поезд номер 723 действительно отменен. Что мне теперь делать? Мне нужно доехать сегодня. Есть возможность поехать на следующем поезде. Когда он отправляется? Я не хочу долго ждать. Следующий поезд отправляется через 2 часа. Это долго. Есть ли другие варианты? Есть автобус до Санкт-Петербурга через час. Сколько времени идет автобус до города? Автобус идет примерно 5 часов. Это дольше, чем на поезде. Ну, лучше, чем ждать. Хотите обменять билет на автобус? А можно вернуть деньги за мой билет? Да, вы можете получить полный возврат суммы. Спасибо. А я могу купить билет на автобус у вас? Да, конечно. Вам нужен билет на сегодня? Да, пожалуйста. На ближайший рейс. Момент. Я оформляю билет и возврат денег. В России часто бывают специальные автобусы при отмене поездов. Это удобно. Я не знал об этом. Ваш автобус будет отправляться с платформы номер 2. Спасибо. Куда лучше всего сдать багаж? Вы можете оставить багаж в автобусе при посадке. Понятно. А где мне ждать автобус? Выход к автобусам слева от зала ожидания. Большое спасибо за помощь. Вы очень добры.
Пожалуйста. Приятной поездки и хорошего дня. Спасибо. До свидания. До свидания. Привет, Антон. Как твои дела с бизнесом? Привет, Мария. Все сложно, но интересно. Что самое трудное сейчас для тебя? Очень трудно найти первых клиентов. У тебя как было? Тоже тяжело. Все боятся работать с новым бизнесом. Я пробовал рекламу в интернете, но мало контактов. Я пошла на местные бизнес-форумы. Это помогло. Интересно. Многие говорят, что сарафанное радио работает лучше. Да, особенно если клиенты довольны услугами. А как у тебя с финансированием? Нашла инвесторов? Сложно. Банки редко дают кредиты новым компаниям. Я тоже слышал. Друзья помогли мне с первым капиталом. Это здорово, когда есть поддержка близких. Сейчас ищу еще сотрудников. Это тоже непросто. Ты пишешь объявления или ищешь через знакомых. Пробовал оба варианта. Мало откликов на вакансии. Я нанимала друзей, кто хотел попробовать что-то новое. А не сложно работать вместе с друзьями? Иногда да, но это помогает лучше понимать друг друга. Самое страшное — конкуренция. Как ты с ней борешься? Я стараюсь делать что-то уникальное в услуге. В Москве сейчас особенно много стартапов. Да, город быстро развивается. Много новых идей. Я слышал, есть государственные программы для бизнеса. Верно. Например, мой бизнес помогает с советами. Я подумаю. Может, тоже обращусь туда за поддержкой. Попробуй. Бесплатные консультации часто очень полезны. Как ты отдыхаешь? Бизнес занимает все время? Стараюсь гулять в парке или читать вечером. Это важно, чтобы не выгореть. Ты прав. Баланс — ключ к успеху. Спасибо за хороший разговор, Мария. И тебе спасибо, Антон. Удачи нам обоим. Алексей, ты же сегодня был на блошином рынке? Да, Оля, это был мой первый раз. Я так рано встал. Во сколько ты пошел туда? Было много людей? Я приехал в 6 утра. Там уже были продавцы. Ух ты! А где был рынок? В парке Победы. Там каждое воскресенье рынок. Я не знала, что там так интересно. Люди продают все? Да, книги, игрушки, посуда и даже старые монеты. Нашел что-нибудь интересное для себя? Я купил маленькую фарфоровую чашку и старую газету. Как ты выбирал место для своего стола? Я пришел рано и занял место рядом с большим деревом. Тебе понравилось торговаться? Очень. Я продал старую лампу за 300 рублей.
А как люди реагировали? Были дружелюбные? Да, почти все улыбались и рассказывали истории. Помню, мой дедушка тоже любил ходить на такие рынки. На рынке можно найти вещи с историей. Это особенное место. А сколько стоит поставить свой стол там? Плата 200 рублей за место. На весь день. Это недорого. Много ли пришло покупателей? Было много людей, особенно после 9 утра. Ты познакомился с кем-то интересным? Да, один продавец рассказал про старые открытки из Москвы. Старые открытки. Это круто. Были антикварные вещи? Конечно, я видел патефоны и старинные часы. Ты полезен на таких рынках, если умеешь торговаться. Да, и я научился немножко торговаться сегодня. Что было самым неожиданным для тебя? Я встретил свою учительницу по биологии. Вот эта встреча. Она тоже продавала что-то? Нет, она просто гуляла с дочкой. Мы немного поболтали. Теперь ты будешь ходить туда регулярно? Думаю, да. Атмосфера там очень уютная и веселая. Спасибо, что поделился. Может, в следующий раз пойду с тобой? Я буду рад. Вместе всегда веселее искать сокровища. Здравствуйте. Можно посмотреть ваши сыры? Здравствуйте. Конечно. Вот наш выбор сыров. Спасибо. У вас есть твердые сыры? Да, например, российский и голландский сыры. Ага. А какой из них более мягкий? Голландский сыр мягче, чем российский. Ясно. Можно понюхать голландский сыр? Конечно. Вот кусочек для вас. Запах приятный. А какой у него вкус? Он сливочный, с легкой сладостью. Хорошо. Я возьму 200 граммов, пожалуйста. Сейчас нарежу. Вы любите сыр с хлебом? Да, особенно на завтрак. А вы? Я тоже люблю. В России ведь часто едят сыр на хлебе. Интересно. А какие еще сыры вы советуете? Попробуйте еще адыгейский. Он мягкий и соленый. Это кавказский сыр, да? Да, его часто используют для салатов и выпечки. Давайте 100 граммов адыгейского. Сейчас отрежу. Хотите попробовать кусочек? Спасибо, с радостью. Пожалуйста. Как вам вкус? Очень хороший. Мне нравится его текстура. Я рада. А вы пробовали когда-нибудь пармезан? Только в ресторане. У вас есть пармезан? Да, но он итальянский. Очень твердый и ароматный. Может, немного. Для пасты. 50 граммов. Хорошо, минутку. Часто готовите пасту дома? Иногда. Это просто и вкусно. Я тоже люблю пасту с сыром. Готово.
Спасибо большое. Сколько с меня? С вас 400 рублей. Хорошего дня. Доченька, как прошла твоя первая прогулка на лошади? Папа, это было удивительно. Я до сих пор радуюсь. Ты выглядишь очень счастливой. Все понравилось? Да, мне очень понравилось. Лошади такие красивые. Где была эта прогулка? Далеко отсюда? Нет, недалеко. Мы ездили в конный клуб за городом. Клуб называется «Золотая подкова». Очень уютно. Интересное название. Сколько стоила прогулка? 1 час стоил 1000 рублей. Не слишком дорого. Это хорошая цена. Ты каталась одна или с инструктором? Со мной был инструктор. Ее звали Ольга. Она очень добрая и все объяснила понятно. Какая лошадь тебе попалась? Как ее зовут? Мою лошадь звали Алтай. Он был темно-коричневый. Красивое имя. Он был спокойный? Очень спокойный и послушный. Мне не было страшно. Ты давно хотела покататься на лошади, правда? Да, мечтала с детства. Спасибо, что поддержал меня. И как ощущения? Это тяжело держаться в седле? Сначала было непривычно, а потом стало проще. Оказывается, лошади очень чувствуют настроение. Ты узнала что-то новое о лошадях? Да, инструктор рассказала, что лошади видят мир иначе. Они боятся резких движений и громких звуков. Интересно. Ты хочешь повторить прогулку? Обязательно. На следующей неделе хочу взять урок. Может быть, в следующий раз я тоже попробую. Будет весело. Вместе кататься интереснее. Наверное, природа вокруг клуба очень красивая. Там поля и леса, воздух свежий, тихо и спокойно. А после прогулки нам дали чай с медом. Очень по-русски. Молодец, что решилась. Спасибо, папа. Я счастлива, что попробовала. Как красиво здесь. Ты когда-нибудь была в аквариуме? Да, в детстве ходила с родителями. А ты? Я тоже был, но давно. Здесь все намного интереснее. Посмотри, сколько рыбок! Какие яркие цвета! Вон та синяя рыба похожа на героя из мультфильма. Ты про рыбу Дори из «В поисках Немо»? Очень похоже. Да, точно. А вон те маленькие красные — это неоны? Наверное, да. У них такие красивые полоски. Говорят, аквариумы успокаивают людей. В детстве у меня был аквариум. Мне нравилось наблюдать. А кто у тебя были? Золотые рыбки? Да, и гуппи. Они живут почти в каждом аквариуме.
Смотри, там огромная черепаха. Как ее зовут? Тут написано «тортилла». Веселая и медлительная. В сказках часто бывают черепахи. Символ мудрости. А вон там акулы. Как они быстро плавают. Всегда мечтал увидеть акулу. Они кажутся опасными. Но эти безопасные. В аквариуме за ними хорошо следят. Сколько здесь детей. Им здесь очень интересно. Мне кажется, здесь можно учиться биологии. Да, это лучше, чем книги. Все видно своими глазами. Посмотри, там медузы. Как они красиво двигаются. Они похожи на белые зонтики. Очень необычно. Знаешь, медузы живут на Земле уже 500 миллионов лет. Ух ты! Они старше динозавров. Верно. Природа удивительна. А какой твой любимый обитатель аквариума? Мне нравятся морские коньки. А тебе? Я люблю смотреть на скатов. Они скользят, как ковры. Представляешь, сколько разных морских животных существует? Здорово, что мы пришли сюда вместе. Я тоже рада. Хотела бы прийти снова. Здравствуйте. Я хочу взять лыжи на прокат. Добрый день. Конечно. Как вас зовут? Меня зовут Алексей. А вас? Меня зовут Марина. Вы катаетесь впервые? Нет, я катаюсь 3-й раз. Но я еще учусь. Понятно. Уточню. Ваш рост и размер обуви. Я ростом 175 и обувь 43. Спасибо. Вам нужны палки для лыж? Да, я думаю, что с палками удобнее. Согласна. Лыжные палки помогают держать равновесие. Вам нужны лыжи для классического или конькового хода? Я хочу классику. Это легче для меня. Хорошо. Классические лыжи сейчас выберу. Вы катаетесь на Камчатке или в Подмосковье? Я обычно катаюсь в Сочи. Сегодня 1-й раз тут. Здорово. Наш курорт славится мягким снегом. Я это слышал. Здесь очень красиво зимой. Любите кататься на горных или беговых лыжах? Я люблю беговые. Горные пока боюсь. Понимаю. Беговые лыжи часто выбирают в России. Вот ваши лыжи и палки. Попробуйте их примерить. Спасибо. Сейчас надену ботинки. О, подходят. Удобно? Не жмет нигде? Очень удобно. Все хорошо. А сколько стоит аренда? 1 день — 1000 рублей. Шлем включен. Прекрасно. Шлем — хорошая защита на склоне. Обязательно. На российских курортах шлем всем советуют. У вас красивые лыжи. Это российская фирма?
Да, фирма Фишер. Популярна у нас. Спасибо, Марина. Все очень понравилось. Благодарю, Алексей. Хорошего катания и удачи на склоне. Сегодня я впервые была в доме престарелых. Правда? Кого ты там навещала? Я навестила свою бабушку. Ее зовут Мария. Как у нее дела? Она тебя узнала? Да, она меня сразу узнала и очень обрадовалась. Приятно слышать. Как тебе само место? Мне понравился дом. Там светло и уютно. Везде цветы и удобные кресла. Здорово. А персонал заботливый? Да, медсестры очень добрые, все здороваются. Живет ли бабушка там одна или у нее есть друзья? У нее есть соседка по комнате, Наталья. Они теперь подруги, много разговаривают. Замечательно. Бабушке не скучно тогда. Нет, совсем не скучно. Там даже проводят концерты. Правда? Я не знал, что так бывает в домах престарелых. Каждую неделю приезжают музыканты и артисты. Очень хорошо. Какая музыка бабушке нравится? Она любит слушать старые русские песни. Моя мама тоже их любит. Наверное, это ностальгия. Да, у них даже есть граммофон и пластинки. Интересно. Я давно не видел граммофон. Я тоже. Но там много старых вещей. Бывают ли у них занятия для пожилых? Да, там есть кружок вязания и уроки рисования. Здорово. Твоя бабушка занимается чем-нибудь? Она любит вязать и делать открытки ко дню рождения. Очень мило. Сколько ей лет, если не секрет? Ей уже 82, но она бодрая и позитивная. Хорошо, что ты ее навещаешь. Это для нее важно. Я согласна. Внимание и забота очень нужны пожилым. В некоторых странах семьи редко навещают стариков. Да. А у нас в России традиционно семья часто встречается. Это правда. Я тоже стараюсь приходить почаще. Здравствуйте. Я пришла сделать анализ крови. Здравствуйте. Присаживайтесь, пожалуйста. Спасибо. Я немного волнуюсь. Не переживайте. Это быстро и почти не больно. Вы часто берете кровь у пациентов? Да, каждый день. Я работаю медбратом уже 5 лет. А как вас зовут? Меня зовут Алексей. А вас? Я Ольга. Приятно познакомиться. Очень приятно, Ольга. Покажите, пожалуйста, руку. Вот моя левая рука. Спасибо. Я сейчас наложу жгут на плечо. Это больно? Немного неприятно, но совсем не больно.
Вы используете одноразовые иглы? Конечно. В России всегда применяют одноразовые иглы. Хорошо. Это важно. Для безопасности. Сожмите кулак, пожалуйста. Так. Сильно нужно сжимать? Да, отлично. Сейчас будет небольшой укол. Все готово. Больно не было? Нет, вы очень аккуратный. Спасибо. Рад помочь. Прикладываю ватку, держите ее крепко. А как долго надо держать? Минуты 2, чтобы не было синяка. Когда будут результаты анализа? Обычно через 2 дня. Можно спросить у терапевта. Спасибо. В России часто делают анализы крови? Да, у нас часто проверяют кровь. Для профилактики. Например, в школах и на работе бывают медосмотры. Это здорово. Заботиться о здоровье важно. Согласен. Ваши анализы помогут врачу поставить диагноз. Спасибо вам еще раз, Алексей. Пожалуйста. Хорошего вам дня и будьте здоровы. Привет, Ольга. Что ты делаешь с этими коробками? Привет, Иван. Я собираю вещи для распродажи. Для чего ты устраиваешь распродажу каждый год? Я устраиваю ежегодную распродажу дома. Это когда люди продают старые вещи дома. Это интересно. Зачем продавать свои вещи? Так я освобождаю место и получаю немного денег. К тому же это отличный способ встретить соседей. Какие вещи ты обычно продаешь? Все, что больше не нужно. Книги, посуду, одежду. Наверное, сложно расставаться с любимыми вещами. Иногда да. Но я думаю о новых владельцах. Вещи получают новую жизнь у других людей. Правда, звучит хорошо. А что ты оставляешь себе? Я оставляю только нужное или то, что дорого сердцу. Такой порядок мне очень нравится. Люди часто покупают твои вещи? Да, особенно посуду и книги. Ты объявляешь о распродаже заранее? Конечно, я вешаю объявления около дома. А еще пишу в чат соседей в Телеграме. Это удобно. Многие приходят. В прошлом году пришли даже люди с соседней улицы. Иногда находят здесь что-то уникальное. Ты знала, что такие распродажи очень популярны в Европе? Да, там это называют гаражной распродажей. В России это стало модно только недавно. Как думаешь, что купят в этот раз? Может быть, кто-то захочет мой старый чайник? Или советские значки. Их часто спрашивают. Я бы купил у тебя книги. Люблю читать. Пожалуйста, выбирай любые. Буду только рада. Спасибо, Ольга. Теперь я понял, зачем ты все это делаешь. Пожалуйста. Я рада поделиться своими вещами.
Сергей, смотри, что я нашла в сундуке. Что там, Анна? О, это старый фотоаппарат. Да, он такой тяжелый и необычный. Наверное, это мамин или папин старый фотоаппарат. Дай посмотреть. На нем написано «Зоркий». Это, похоже, советская модель. Очень старый. Как думаешь, ему больше 50 лет? Похоже на то. Может быть, даже больше. Интересно, сколько фотографий сделали этим фотоаппаратом? Наверное, много семейных снимков и праздников. Я помню фотоальбомы с черно-белыми фотографиями. Да, у бабушки в альбоме есть такие снимки. Смотри, тут еще есть старая пленка внутри. Думаешь, на ней остались фотографии? Может быть. Жалко, что у нас нет лаборатории для проявки. В Санкт-Петербурге еще есть мастерские, которые проявляют пленки. Правда? Было бы интересно посмотреть, что на этих снимках. А ты когда-нибудь фотографировала на пленку? Нет, только на телефон или цифровой фотоаппарат. Я тоже. Говорят, пленка дает особый эффект. Фото с пленки часто выглядят мягче и теплее. Старые камеры были очень популярны в СССР. Да, например, «Зенит», «Смена», «Зоркий». Наш дедушка, кажется, снимал на «Зенит». Может, этот фотоаппарат принадлежал именно ему? Удивительно, как техника меняется со временем. Но у старых вещей своя душа и история. Согласен. Хочется узнать, кто позировал перед этим объективом. Может быть, папа в детстве или даже бабушка. Давай оставим фотоаппарат на память. Обязательно. Такой раритет — настоящая находка. Можно рассказать об этом всей семье. Да, устроим семейный вечер и покажем всем находку. Привет, Ольга! Как прошли твои каникулы? Привет, Дмитрий. Все хорошо. Но было необычно. Почему необычно? Что-то случилось? Я одолжила свой дом друзьям на неделю. Это интересно. Кто жил у тебя дома? Моя подруга Аня с семьей. У них 3 детей. 3 детей? Это, наверное, шумно. Да, когда я вернулась, все было немного по-другому. Например, игрушки были разбросаны повсюду. А вещи были в порядке? Все на месте? Да, все было на месте. Ничего не пропало. Они даже оставили мне шоколадку и кофе. Это очень мило. Ты довольна таким опытом? В целом, да. Хотя сначала было волнительно. Я слышал, в Европе часто обмениваются домами. Да, это называется home exchange. Экономно и удобно.
Ты бы еще раз сдала свой дом кому-нибудь? Наверное, да. Только теперь я лучше подготовлюсь. Что ты имеешь в виду? Буду убирать ценные вещи и оставлять инструкции. Ты писала инструкции для гостей? Да, я написала, как пользоваться техникой и где магазины. Гости все поняли? Не было вопросов? Они спрашивали только про мусор, куда выносить. Да, для гостей новые правила могут быть странными. А у тебя был подобный опыт? Нет, я боюсь доверять свой дом незнакомым. Я тоже волновалась, а теперь не жалею. После такого опыта чувствуешь себя уверенней? Да, я теперь могу советовать друзьям такой обмен. Это здорово, Ольга. Ты очень смелая. Спасибо, Дмитрий. Может, и ты попробуешь однажды? Может быть, расскажешь мне еще, если будешь сдавать. Конечно. Буду делиться новыми историями. Здравствуйте. Я хотел бы арендовать грузовой фургон. Добрый день. Конечно. Как вас зовут? Меня зовут Александр. Очень приятно, Александр. Для какого города нужен фургон? Мне нужен фургон для переезда по Санкт-Петербургу. Хорошо. На какой срок вы хотите арендовать? На 2 дня. Я переезжаю в новую квартиру. Понимаю. Большой переезд — это всегда волнительно. Да, немного переживаю. Много вещей. Наши фургоны вместительные, не волнуйтесь. Отлично. Какой объем у самого большого фургона? У нас есть фургон объемом 12 кубических метров. Это идеально. А сколько времени занимает оформление? Обычно около 10 минут, если есть все документы. У меня есть паспорт и водительские права. Прекрасно. Вы когда-нибудь управляли таким автомобилем? Нет, это мой первый опыт с грузовиком. Не волнуйтесь. Управление довольно простое. Помните, по правилам в городе не более 60 километров в час. Спасибо, буду осторожен. Понадобятся ли дополнительные услуги? Хотите заказать дополнительные ремни и тележку? Да, пожалуйста. У меня тяжелые коробки. Отличный выбор. Это упростит ваш переезд. Есть ли страховка для аренды фургона? Конечно, базовая страховка уже включена в стоимость. Это хорошо. А что делать в случае поломки? У нас есть круглосуточная служба поддержки. Позвоните по этому номеру в случае неполадок. Спасибо за заботу. Сколько стоит аренда на 2 дня? Это будет 7000 рублей со всеми услугами. Хорошо, меня устраивает цена. Замечательно. Подпишите вот здесь, пожалуйста. Спасибо за помощь и подробные объяснения. Пожалуйста. Удачного переезда и хорошего дня. Анна,
Почему у тебя нет телевизора в гостиной? Я решила удалить телевизор из дома Олег. Правда? А почему? Это неожиданно. Телевизор занимал много времени каждый день. Я начала понимать, что часто просто смотрю новости или рекламу. Но иногда бывают интересные передачи. Да, бывают. Но я стала меньше читать книги. А я очень люблю читать. Особенно русскую классику. Я понимаю. А как ты узнаешь новости сейчас? Я читаю новости в интернете или слушаю радио. Звучит разумно. Но телевизор иногда помогает отдохнуть. Теперь я больше общаюсь с друзьями, приглашаю гостей. К примеру, мы иногда собираемся поиграть в настольные игры. Это по-настоящему здорово. Я давно так не делал. Телевизор часто мешал домочадцам общаться друг с другом. Без него стало больше тишины и уюта в доме. А твои родственники поддержали это решение? Поначалу нет. Мои родители были немного против. Но потом они заметили, что у меня больше времени. Интересно. Ты не скучаешь по сериалам? Нет. Теперь я смотрю фильмы на компьютере, когда хочу. Знаешь, в СССР многие смотрели телевизор вместе, всей семьей. Да, об этом часто говорят мои бабушка и дедушка. Но сейчас у каждого свой гаджет и интернет. Это правда. Меняется время и привычки. А гости не удивляются, что у тебя нет телевизора? Сначала удивляются, но потом поддерживают мою идею. Вместо телевизора я поставила большую полку с книгами. Очень уютно получилось. Мне тоже нравится эта атмосфера. Может быть, мне тоже попробовать жить без телевизора? Попробуй. Месяц, и ты увидишь много изменений. Главное, будет больше времени для себя и близких. Спасибо, Анна. Ты дала мне повод задуматься. Андрей, ты когда-нибудь устраивал праздник-сюрприз? Да, я однажды организовал день рождения-сюрприз. Правда? Для кого? Это было давно? Да, это было для моей сестры Оли 3 года назад. О, интересно. А как ты все приготовил? Сначала я позвонил ее друзьям и пригласил их. Потом заказал большой торт и купил украшения. Украшения? Какие именно ты купил? Разные. Шары, гирлянды и красивые свечи. Как ты спрятал все это от Оли? Я попросил маму отвезти ее по делам. Очень умно. Где проходил праздник? Мы все устроили у нас дома в Петербурге. В Петербурге часто холодно. Было тепло тогда. Да, это было летом, так что было тепло и солнечно. И сколько пришло гостей на праздник?
Было примерно 10 человек. Все друзья Оли. Оля удивилась, когда зашла домой. Очень. Она даже чуть не расплакалась от радости. Здорово! А что вы подарили Оле на день рождения? Мы подарили ей книгу и билеты в театр. В какой театр? В Мариинский? Нет, в Александринский театр. Там шла хорошая пьеса. Я слышала, что там часто интересные спектакли. Да, это один из старейших театров России. Было ли что-то необычное на празднике? Да, мы играли в викторину о жизни Оли. Она много смеялась, и всем было весело. Праздники-сюрпризы очень популярны в России. Сейчас, да, это стало модно в последнее время. Я хотела бы тоже однажды организовать такой праздник. Это совсем не сложно, но очень приятно для всех. Спасибо, что рассказал. Очень интересно слушать. Пожалуйста, Марина, может, и тебе пригодится опыт. Марина, сегодня опять очень жарко, да? Да, Иван, жара просто невыносимая. Я думаю, нам стоит арендовать кондиционер. Это хорошая идея. Здесь так душно без него. Я уже посмотрел варианты в интернете. Можно взять мобильный кондиционер на месяц. А сколько это стоит? В среднем около 2500 рублей в месяц. Но это не очень дорого. А как быстро привозят? Обычно в тот же или на следующий день. Удобно. Установка занимает много времени? Нет, мобильный кондиционер легко подключить. А сильно шумит. Отзывы пишут, что шум минимальный. Ну что ж, тогда давай оформим аренду. Хорошо, я позвоню сейчас компании. Кстати, ты знал, что раньше в России часто спасались веером? Электрические вентиляторы появились только в 60-е. Интересно. Сейчас без техники, как без рук. Хорошо, что есть такие современные решения. Ты хочешь поставить кондиционер в зал? Да, наверное, здесь удобнее всего. Потом можно перенести, если понадобится. Ты всегда все хорошо продумываешь, Ваня. Спасибо. Главное, чтобы тебе было комфортно. А как насчет электричества? Много ли он тратит? Производитель говорит, что это экономичная модель. Отлично. Значит, счета не вырастут сильно. Будет гораздо проще спать ночью при такой жаре. Да, в Москве летом жара теперь обычное дело. Раньше таких температур не было так часто. Будем рады прохладе и свежему воздуху. Я закажу кондиционер и принесу воду с лимоном. Супер. Спасибо, Ваня. Привет, Ольга. Как у тебя дела сегодня? Привет, Сергей. Все хорошо. Я хотела тебе кое-что сказать. Конечно. Что случилось? Ты выглядишь задумчивой. Я
решила попробовать усыновить ребенка. Правда? Это очень серьезный шаг. Ты давно об этом думала? Да, я думала об этом уже много месяцев. Я всегда мечтала стать мамой. А почему ты решила усыновить, а не родить сама? У меня некоторые проблемы со здоровьем. Но я все равно хочу заботиться о ребенке. Это очень благородно. Ты знаешь, как это делается в России? Да, я немного читала. Процедура не быстрая. Нужно много документов и проверок. Ты уже выбрала агентство или детский дом? Пока нет. Я думаю попробовать сначала через государство. Здорово. В России много детей ждут семью. Я знаю. Особенно в небольших городах, например, Новгороде. Ты хочешь взять малыша или постарше? Я думаю о ребенке до 5 лет. Тебе кто-то помогает? Может, советы дают? Моя сестра поддерживает меня. Она тоже мама. Это важно. Поддержка близких нужна всегда. Я немного боюсь. Это ответственность. Не переживай. Ты очень заботливая, Оля. Спасибо, Сергей. Мне важно твое мнение. Главное — иметь большое сердце и терпение. Я согласна. А еще дарить ребенку любовь. Кстати, в России есть праздник — День семьи. Его отмечают 8 июля, чтобы напомнить о семейных ценностях. Я не знала. Это приятно. Надеюсь, в следующем году я отмечу этот день с ребенком. Я уверен, у тебя все получится. Желаю удачи. Спасибо. Ты всегда так поддерживаешь меня. Саша, ты когда-нибудь ставил палатку раньше? Нет, Аня, это мой первый раз. А у тебя был опыт? Тоже нет, но у нас есть инструкция. Давай посмотрим. Инструкция на русском. Хорошо, значит, разберемся. Сначала нужно выбрать место. Здесь нормально? Думаю, да. Здесь трава и нет камней. Это хорошо. Есть легенда, что в Сибири лучше ставить палатку на мох. Правда? Интересно. Но у нас только трава. Давай начнем. Вот каркас. Он длинный и легкий. Я вижу. Попробую соединить эти части вместе. Готово. Теперь палатка похожа на большой кокон. Класс! Теперь ее надо закрепить колышками. Колышки в этом пакете. Их 10 штук. Один уронил. Где он? Вот, нашел. Молодец. Саша, а что делать, если начнется дождь? В инструкции написано «закрепить тент сверху». У нас есть тент. Я его сейчас разверну. Осторожно, тент большой, руки помогут. Держу за угол. Ветер усиливается.
как в фильме. Да, погода может быстро меняться на природе. В России часто говорят, нет плохой погоды, есть плохая одежда. Хорошая пословица. Вот, тент почти готов. Давай воткнем еще несколько колышков для крепости. Отличная идея. И я помогу с другой стороны. Палатка уже стоит. Как думаешь, мы все сделали правильно? Выглядит хорошо. Можно проверить, нет ли дыр. Вдруг дождь, а внутри будет сухо и уютно. Ты знаешь, в Карелии многие любят ходить в походы. Я слышала. Там красивые озера и леса. Надо съездить. Когда-нибудь обязательно поедем. Ты любишь природу? Очень. Особенно, когда тепло и тихо, как сейчас. А я люблю смотреть на звезды, когда спишь в палатке. Сегодня ясное небо. Может, увидим созвездие? Здорово! Ну что, палатка готова, можно отдыхать. Оля, представляешь, моя машина сломалась утром. О, нет. Где это случилось, Паша? На этом загородном шоссе, почти рядом с дачей. Я хотел поехать на рыбалку в Солнечногорск. Плохой момент для поломки. Что случилось с машиной? Внезапно загорелась лампочка двигателя, и мотор заглох. Ты пытался что-то починить сам? Да, открыл капот, посмотрел, но ничего не понял. Эх, техника иногда совсем не слушается. Да, особенно когда спешишь на отдых. Ты позвонил в техпомощь или друзьям? Я позвонил Игорю, он разбирается в машинах. Игорь приехал быстро. Нет, он был в городе, сказал ждать часа 2. Ты 2 часа ждал в машине? Да, слушал радио, смотрел на поля вокруг. Красивый вид. Хоть и не везение с машиной. Вид и правда был хороший. Пытался не злиться. А погода хоть была хорошая. Да, солнышко, свежий воздух. Зато не под дождем. Это плюс. А когда Игорь приехал, что он сделал? Он посмотрел мотор и сразу нашел причину. В чем была проблема? Надо было поменять свечи зажигания. О, это не очень сложно, да? Для меня все сложно. Ну, Игорь быстро починил. Повезло, что у тебя есть такой друг. Абсолютно. В России говорят, что друг познается в беде. Правда? А рыбалка? Ты туда поехал все-таки? Нет, времени уже не осталось. Поехал домой. Жаль. Но теперь машина снова работает. Да, и я теперь проверяю ее перед каждой поездкой. Сергей, представляешь, я сегодня купила ноутбук. Правда, Анна? Поздравляю. Это твоя первая крупная покупка? Да, на свои сбережения.
Я долго копила. Здорово. А какой ноутбук ты выбрала? Я выбрала Lenovo. Мне понравился дизайн и цена. Это популярная марка. Планируешь использовать для работы? Да, мне нужен для учебы и работы дома. Очень разумно. А старый ноутбук сломался? Он очень медленный, работает плохо. Понятно. Новый будет намного быстрее. Надеюсь. Я волновалась, что денег не хватит. Сколько ты копила? Почти год. Мне помогли сэкономить родители. Они всегда говорили: копейка рубль бережет. Да, у нас в семье тоже говорят так. Ты купила что-то еще или только ноутбук? Только ноутбук. Я очень долго выбирала. В наших магазинах часто бывают скидки весной. Да, сегодня была акция, я сэкономила 10%. Отлично. А какие программы ты установишь сначала? Поставлю Word, Zoom и Spotify для музыки. Я тоже люблю слушать музыку, когда работаю. А ты помнишь свою первую крупную покупку? Да, я купил телевизор на первую зарплату. Это тоже важная вещь. Ты был рад? Очень рад. Теперь смотрю сериалы вечером. Я мечтаю поехать в Санкт-Петербург и купить билет сама. Хорошая цель. С покупкой техники, кстати, сложнее. Почему? Много моделей. Трудно выбрать. Я всегда читаю отзывы. Я тоже читала отзывы и смотрела видео. Спасибо, что поддержал меня. Пожалуйста, Анна. Ты молодец. Я рад за тебя. Оля, почему у тебя всегда есть наличные дома? Игорь, это удобнее, чем кажется. Но сейчас все платят картой или телефоном. Верно. Но иногда техника не работает. Например, в магазине могут быть проблемы с терминалом. Это редко бывает, но понимаю. Еще иногда приезжает мастер или курьер. Им часто нужен именно наличные деньги. Да, курьеры иногда просят такие оплаты. Аналогично. На рынке часто берут только наличные. Кстати, у меня наличных почти никогда нет. Я иногда откладываю немного денег на экстренный случай. Что ты называешь экстренным случаем? Например, отключат электричество или интернет. Тогда без наличных будет сложно купить хлеб. Это уже похоже на запасливость по-русски. Да, у нас говорят, береженого Бог бережет. И сколько денег ты обычно держишь дома? Обычно примерно 2-3 тысячи рублей. И хранишь их в кошельке на кухне? Да, кошелек всегда под рукой. Вдруг понадобится. А не боишься
потерять деньги или чтобы их украли? Сумма небольшая. Если потеряю, не страшно. Раньше мои бабушка и дедушка прятали деньги под матрасом. Многие старшие так делали. Они не доверяли банкам. Моя бабушка всегда вела тетрадь расходов. Интересно. Сейчас люди почти все делают на телефоне. Да, ну, иногда техника подводит. И наличные спасают. Я тоже начну откладывать немного дома. Это хорошая привычка, Игорь. Главное не забывать, где ты их хранить будешь. Спасибо, Оля. Теперь понял твою логику. Пожалуйста. Всегда рада помочь и поделиться опытом. Как ты выбрала имя для нашего малыша? Я долго думала. Хотела что-то красивое и простое. Покажи, какие варианты у тебя были. Вот мой блокнот. Я записывала разные имена. Мне нравилось имя Анна. Очень нежное. Анна. Красивое имя. Очень популярное в России. Да, это классическое имя. Но в нашей семье много Ан. А какие еще имена ты рассматривала? Мне нравилось имя Евгения. Это имя моей бабушки. Евгения. Звучит элегантно. Мне тоже нравится. Но потом я подумала о Марии. Мария — одно из самых распространенных русских имен. Да, и оно очень благозвучное. Легко произносится. Согласен. В школе у меня было 3 Марии в классе. Я еще думала о Софии. Это имя сейчас очень модное. Каждый 3-й ребенок сейчас София. Да, поэтому я выбрала имя Дарья. О, Дарья. Прекрасный выбор. Есть история у такого имени? Это старинное славянское имя. Звучит сильно и тепло. Моя двоюродная сестра Дарья. Все зовут ее Даша. Да, люблю это уменьшительное Даша. Очень мило. А что значит это имя? Оно значит «держать добро» или «победительница». Очень красивый смысл. Я рад, что ты так старалась. Я хотела, чтобы имя подходило и для девочки, и для взрослой. Имя Дарья подходит как для девочки, так и для взрослой женщины. Теперь я знаю, почему ты выбрала именно это имя. Ты молодец. Твой подход очень ответственный. Спасибо. Имя влияет на судьбу, говорят у нас. Кстати, в России любят давать 3 имени. Имя, отчество, фамилию. Да, и отчество очень важно в общении между взрослыми. Нашу девочку будут звать Дарья Сергеевна Смирнова. Звучит замечательно. Мне нравится это имя. Здравствуйте, Иван. Можно спросить у вас совет? Здравствуйте, Ольга. Конечно, спрашивайте. Я хочу научиться обрезать деревья в саду. Отлично.
Это важно для здоровья дерева. У меня мало опыта. С чего начать? Сначала нужны садовые ножницы. Вот такие. О, вы их держите очень уверенно. Спасибо. Главное быть аккуратным. Какие ветки лучше срезать сначала? Сначала убираем сухие и сломанные ветки. Я понимаю. А потом что делать? Потом снимаем ветки, что растут внутрь кроны. Это улучшает циркуляцию воздуха, да? Да, и меньше риск болезней у дерева. В каком месяце лучше обрезать деревья? Обычно весной или поздней осенью. В нашем климате это март или ноябрь? Совершенно верно. В Самаре мы так делаем. Можно попробовать прямо сейчас, на этой ветке. Конечно. Держите ножницы вот так. Вот так? Я просто боюсь сломать что-то. Не волнуйтесь, дерево переживет. Пробуйте. Спасибо за поддержку. Обрезала! Отлично получилось. Видите разницу? Да, ветка стала короче и ровнее. Если обрезать вовремя, будут вкуснее плоды. Интересно. Я не знала. Это правда? Да, проверено годами в нашем саду. Спасибо, Иван. Вы отличный сосед и учитель. Рад помочь. Заходите, если будут еще вопросы. Обязательно. Теперь буду заботиться о своих деревьях. Это замечательно. Пусть ваш сад радует вас. Спасибо. Хорошего вам дня, Иван. И вам хорошего дня, Ольга. Анна, почему ты любишь отдыхать у озера, а не на море? Сергей, мне нравится тишина. На озере всегда спокойнее. Здесь меньше людей и нет шума от волн, как на море. Но ведь на море солнечно, и можно загорать больше. На озере тоже много солнца. Смотри, какая погода сегодня. Да, сегодня ясно. Но вода не холоднее здесь. Для меня вода здесь приятная. Летом озера быстро прогреваются. А ты не скучаешь по соленой воде и пляжам? Нет, я больше люблю лес и свежий воздух вокруг озера. Здесь всегда пахнет соснами, а не морской солью. А что делать, если пойдет дождь? Тогда можно посидеть в домике, почитать или пить чай. На море часто штормит. Но здесь, кажется, тихо всегда. Да, даже ветер здесь мягче. И можно ловить рыбу. В детстве я часто ездила на озеро Байкал с родителями. Байкал? Это самое глубокое озеро в мире, верно? Да, Байкал известен чистой водой. Природа там потрясающая. А ты умеешь плавать в холодной воде? Честно, я захожу только если вода теплая. Как сейчас. Мне кажется, нужна лодка, чтобы было интереснее.
Лодки есть на прокат. Можно кататься. Или даже брать байдарку. Хорошая идея. На море я такой тишины не встречал. Я люблю, когда вода гладкая, как стекло, и отражает небо. Ты права, это красиво. Можно делать необычные фотографии. Да, фото у озера всегда получаются уютнее, чем на пляже. Ты, наверное, знаешь много озер в России? Конечно, в России около 2 миллионов озер. У каждого свое настроение. Мне ближе такие тихие места. Ты когда-нибудь видела бобров или других животных здесь? Да, иногда я вижу уток и белок. Очень мило. После твоих слов я хочу попробовать отдых у озера. Попробуй. Думаю, тебе понравится эта атмосфера. Давай останемся здесь еще на пару дней. С удовольствием. Мне здесь очень хорошо и спокойно. Катя, мы снова здесь, у нашей избушки на дереве. Да, Антон, какое приятное чувство. Все выглядит как раньше. Сколько лет мы не были тут? Наверное, 10 лет. Наверное. Помнишь, как мы строили эту избушку с папой? Конечно. Доски, молоток, много шума и веселья. Я боялась падать с дерева. Ты всегда помогал мне. Я и сейчас помогу. Лестница крепкая. Попробуй подняться. Спасибо, Антон. Жалко, что мы теперь пришли без детей. Может, когда-нибудь покажем эту избушку своим детям. Интересно, теперь так строят домики дети. Не знаю. Кажется, сейчас все сидят в телефонах. А мы играли здесь до вечера. Прятки, секреты, смех. Я люблю запах леса. Сейчас весна, все пахнет свежестью. Я тоже. А помнишь, как мы читали книги здесь? Да, и делали домашнее задание летом, в тени. Ты всегда писал быстрее меня и помогал мне. А ты рисовала красивые картинки на стенках домика. Смотри, остался мой старый рисунок котенка. Вот он. Я думал, дождь его смоет. Настоящее чудо. Интересно, остались ли еще наши игрушки в коробке? Надо посмотреть. Я помню любимую машинку и куклу. Моя бабушка всегда говорила, что детство — это сказка. Согласен. У каждого русского ребенка должна быть избушка. Мне нравится возвращаться к корням, к воспоминаниям. А ты знала? В России много детских домиков в деревнях. Я видела такие по дороге в Вологду на поезде. А хочешь сфотографироваться здесь на память? Конечно. Только давай сначала уберем паутину. Вот, теперь красиво. Вставай ближе ко мне. Готово? Улыбаемся. 3, 4, щелк. Спасибо, Антон.
Это было очень важно для меня. Спасибо тебе, Катя. Ты часть моего детства. Я рада, что ты пришел, Алексей. Добро пожаловать. Спасибо, Прия. Я очень рад быть у тебя в гостях. Сегодня я приготовила индийские блюда. Ты пробовал их раньше? Нет, никогда. Я только знаю про карри и рисунок. Сегодня у нас есть чапати, дал и овощное карри. Что такое чапати? Чапати — это индийский хлеб. Он очень мягкий и вкусный. Пахнет замечательно. А это желтое блюдо? Что это? Это дал. Дал готовят из чечевицы и специй. Я люблю чечевицу. Какие специи ты использовала? Куркума, тмин, кориандр и немного чили. Не будет ли очень остро? Нет, сегодня я положила мало чили. Специально для тебя. В Индии еду часто едят руками. Ты хочешь попробовать так? Это интересно. Никогда так не ел. Покажешь, как правильно? Конечно, нужно использовать только правую руку. Хорошо. Я попробую. Это трудно? Сперва кажется сложно, но потом привыкаешь. Ты часто готовишь индийскую еду дома? Да, я готовлю почти каждый день. Люблю свои традиции. В России я редко вижу такие блюда. В Индии у нас очень разнообразная кухня. В каждом регионе свои блюда. Правда? А это карри как называется? Это сабзи, тушеные овощи с индийскими специями. Выглядит очень аппетитно. А какой напиток подают обычно? Обычно мы пьем айрани или чай масала. Я сегодня сделала чай. Я много слышал о масала-чае. Он сладкий? Да, он немного сладкий и очень ароматный. Хотел бы узнать, как его приготовить. Обязательно научу. Это совсем не сложно. Спасибо, Прия. У тебя дома очень уютно и тепло. Спасибо, Алексей. Я рада, что тебе нравится угощение. Привет, Иван. Как твои дела? Привет, Анна. Все хорошо, спасибо. А у тебя? Тоже все хорошо. Вот выбрала садик для Пети. Ух ты, поздравляю. Как ты выбирала детский сад? Сначала я смотрела, чтобы сад был рядом с домом. Это удобно, можно быстро дойти пешком. Да, это важно. Ты посещала несколько садиков? Да, всего 3. Мне понравился этот. Он современный. А что для тебя еще важно? Я смотрела на воспитателей, как они общаются с детьми. Воспитатели дружелюбные? Да, очень хорошие. И нянечки добрые. Потом я узнала о программах и занятиях для детей. Что за занятия есть в этом саду? Тут есть рисование, музыка, спорт
и даже английский. Ага, сейчас учат иностранным языкам с детства. Да. И еще мне понравилась игровая площадка. Она новая и безопасная, с качелями и горкой. А как с питанием? В саду есть своя столовая, готовят свежую еду. Меню сбалансированное. Супы, каши, овощи. Это здорово. Ты спрашивала о безопасности? Да, в саду есть охрана и камеры на входе. Хорошо. Сколько детей в группе Пети? В его группе всего 15 детей. Небольшой коллектив. Значит, воспитатель сможет уделять внимание каждому. Да, мне это нравится. Атмосфера тут очень теплая. Ты уже рассказывала Пете о садике? Да, он рад. Особенно ждет занятий по рисованию. Кстати, в Москве много похожих садиков. Сейчас да, строят все больше современных детсадов. В нашем районе этот сад новейший и уютный. Отличный выбор для Пети. Поздравляю. Спасибо, Иван. Надеюсь, ему здесь понравится.